Всем привет! Рада приветствовать вас на моем канале. Сегодня предлагаю приготовить очень нежный, мягкий и самое главное, очень простой в приготовлении торт-сметанник. Список всех продуктов вы сможете найти в описании под этим видео. И начнем с приготовления бисквита. Я сразу подготовила две формы диаметром 18 см. Застилаем только дно формы, а стенки ничем не смазываем. Бисквитное тесто готовится быстро, поэтому я сразу включаю разогреваться духовку до 170 градусов. В чистую сухую миску вбиваю 3 яйца, добавляю щепотку соли и 150 граммов сахара. И начинаю взбивать миксером до светлого и пышного состояния. На это уйдет примерно 4-5 минут. Желательно, чтобы все ингредиенты для теста были комнатной температуры, так они лучше объединятся друг с другом. Вот до такого пышного состояния будет достаточно. Теперь к взбитым яйцам добавляем 200 граммов сметаны, 1 столовую ложку растительного масла без запаха, и взбиваем миксером буквально 1 минуту до однородного состояния. Сметана для приготовления бисквита может быть любой жирности, но лично я в выпечке предпочитаю использовать сметану пожирнее, где-то от 20%. На мой взгляд, так получается гораздо вкуснее. Отдельно соединяем 200 граммов муки и 10 граммов разрыхлителя. Хорошо перемешиваем. Постепенно просеиваем к яичной массе и аккуратно перемешиваем уже лопаткой. Долго вымешивать не нужно, как только масса стала однородной, сразу же останавливаемся. Еще я предлагаю приготовить очень вкусный торт-пломбир, классический бисквит и очень нежный крем, по вкусу напоминающий мороженое. Готовится он несложно, а в составе самые простые продукты. Рецепт уже есть на моем канале, ссылку оставлю в описании под видео. В итоге должно получиться вот такое однородное тесто. Теперь примерно половину теста выливаем в подготовленную форму. Во вторую половину теста добавляю 1 столовую ложку молока комнатной температуры, для того чтобы шоколадное тесто по густоте было таким же, как и белое. И просеиваю 15 граммов какао. Его обязательно нужно просеять, чтобы в тесте не было комочков. И все аккуратненько перемешиваю лопаткой до однородного состояния. Выливаю шоколадное тесто во вторую форму и отправляю выпекаться при температуре 170 градусов 20-25 минут. Готовность бисквитов обязательно проверяем зубочисткой. Она должна оставаться чистой и сухой. Даем им немного остыть в форме, затем проходимся ножом по краю, достаем бисквит и оставляем на решетке до полного остывания. У меня бисквиты уже полностью остыли. Срезаю верхушку, чтобы тортик получился ровным. Обрезки я не выбрасываю. Потом я буду измельчать их в крошку и использовать для обсыпки торта. После того, как подровняла верхушку, каждый бисквит разрезаю на 2 коржа. Зубчатым ножом делаю насечки по краю и затем разрезаю его уже в середине. После того, как подготовили бисквит, можно приготовить крем. Нам понадобится 500 граммов сметаны комнатной температуры. Для крема я советую брать сметану пожирнее, от 25%. К ней добавляем 80 граммов сахарной пудры. По желанию можно для аромата добавить немного ванили или ванильный сахар. И все хорошо перемешиваем лопаткой либо венчиком до однородного состояния. Если хотите, чтобы было быстрее,
Можно перемешать миксером. Начинаю собирать торт, чередуя белый и шоколадный корж. Я кладу примерно 3 столовые ложки крема и распределяю его ровным слоем. Следующий корж шоколадный. Немного его прижимаю, чтобы крем распределился. И таким образом собираю весь торт. Бока торта смазываю тонким слоем крема, чтобы коржи полностью пропитались сметанным кремом. Затем надеваю разъемное кольцо, чтобы тортик получился ровным, и хорошо его зажимаю. Наверх кладу чуть больше крема, чтобы верхушка была полностью белой, и убираю торт в холодильник минимум на 2 часа, или можно оставить его там на ночь. Обрезки от бисквита измельчаю в блендере. Чтобы было проще измельчить, предварительно их можно подсушить в духовке при 200 градусах буквально 10-15 минут. Должна получиться вот такая вот рассыпчатая крошка. У меня торт простоял в холодильнике около 2 часов и уже хорошо стабилизировался и пропитался. У меня оставалось буквально пару столовых ложек крема, наношу тонкий слой по бокам торта и начинаю обсыпать крошкой. А сверху делаю небольшой бортик, но это не обязательно, здесь уже по вашему желанию. И теперь его можно украшать. Сегодня я буду украшать киви. Нарезала его на маленькие кусочки и выкладываю веночек по кругу. Вы можете украсить торт на свое усмотрение. Можно полностью обсыпать крошкой, украсить цукатами, свежими ягодами или кусочками фруктов. Здесь на ваше усмотрение. И вот такой красивый домашний тортик у меня получился в итоге. Он очень мягкий и легко нарезается. Отлично подойдет как на праздничный стол, так и для домашнего чаепития. В составе торта идут самые простые продукты, и получается он очень вкусный. Влажные коржи и приятная кислинка от сметаны. Рецепт очень простой и гарантированно получится у всех, поэтому обязательно попробуйте приготовить. Такой торт понравится как взрослым, так и детям, поэтому сохраняйте рецепт, делитесь с друзьями и обязательно напишите свое мнение об этом рецепте в комментариях. А в шапке моего канала указана почта, куда вы можете присылать свои результаты. Также на моем канале каждую неделю выходит новое видео простых домашних и вкусных рецептов. Обязательно переходите и подписывайтесь. Я желаю вам приятного аппетита и удачной готовки!